Всем привет, мои дорогие! Сегодня коротко хочу вам рассказать о том, как я лечила свой кашель, который очень долго не проходил. Выпила кучу лекарств, также антибиотиков, но тем не менее все никак не проходил. Врачи сказали, что в принципе все в порядке, но кашель не прошел. Вот что самое интересное. Я вспомнила один из рецептов моей мамочки, которая мне всегда заваривала очень такую травку, в народе очень знаменитую, которая называется зверобой. Я думаю, что вы тоже многие слышали, а может даже и пробовали настойку зверобоя. Ну вот, я вспомнила о ней и решила ее заварить. Так как сейчас как раз начало июня, середина июня, а в Италии это начало июня, как раз идет такой мощный сбор зверобоя. И сегодня даже прогулявшись по окрестностям, я вот сорвала свежий зверобой, и у меня был уже засушенный. Вот, и я решила заварить. Вот видите, на литр воды кипяченой я кинула вот такой пучок зверобоя. Употребляется зверобой вся верхняя часть, не только цветки, но также и листочки. Вот так вот я его обрезала, кинула в уже кипяченую воду, литр воды, то есть на литр воды вот такой пучок, накрыла крышкой, и так он заварился у меня в течение получаса. Затем я, вот видите, в стаканчик налила полстаканчика, и вот эти, значит, такой отвар по полстакана нужно пить 3-4 раза в день в течение недели, 10 дней, плюс-минус. Если он немножко горьковат, можете добавить в настой, ну, сахар немножко или мед. Конечно, лучше мед, но тем не менее сахар плохо от него точно не будет, этой настойки. Вот, что хочу сказать, уже после второго дня я заметно почувствовала улучшение, так как у меня отхаркивающий был кашель, который меня уже просто раздражал, и все внутри хрипело и сопело. Знаете, он у меня просто успокоил, во-первых, мне очень кашель, у меня уже не было вот этого рефлекса сумасшедшего, и уже буквально на 5-й день я просто такое облегчение почувствовала, кашля уже практически не было, но я все-таки решила допить его хотя бы 7 дней, вот буквально недавно они закончились, но тем не менее я сегодня для профилактики решила выпить еще целый день его, и вы знаете, на самом деле очень хорошее средство, мне оно очень помогло, и, видимо, вот, как знаете, раньше наши родители, наши бабушки, дедушки не зря лечились этими средствами, потому что они на самом деле очень эффективны. У меня также мама заваривала в комплексе, допустим, вместе с ромашкой зверобой, либо календула, также очень использовала подорожник, тысячелистник. Но вот именно от кашля он очень эффективный вот самостоятельно, вот в таком только единственный зверобой. Его хорошо заваривать и вот так вот пить. Кстати, я собираюсь завтра пойти его собирать, и я вам обязательно сниму видео, как я его собираю, как я его засушиваю. Поэтому следите за моими видео. Спасибо, что вы подписываетесь на мой канал. Всем желаю добра, счастья. Всем пока.